Я сидела на кухне, сжав в руках чашку с едва теплым чаем, и наблюдала за серым зимним утром за окном. Снег едва лежал на ветвях деревьев, но его холодный свет казался мне куда теплее, чем атмосфера в этом доме. Внутри все было иначе, стены пропитаны смехом и шепотом, которые всегда звучали против меня, словно заговор. «Свинья, садись с нами!» Раздался знакомый, пронзительный голос моего мужа, полный издевки, и за ним подкрепился хохот его родни. Я почувствовала, как в груди сжимается комок. Уже 3 года этот смех сопровождал каждый мой день, каждую мысль. Каждый их выпад был как кинжал, который оставляет рубец на сердце, и я уже давно перестала пытаться отвечать словами. Я осторожно опустила голову, ощущая, как на лице проступает жар стыда и раздражения одновременно. Иногда мне казалось, что я теряю себя, растворяюсь в этом доме, в этом смехе, который всегда направлен против меня. Я пыталась спрятаться в книге, уходила в мысли о путешествиях и других жизнях, где никто не смеется над моими ошибками и слабостями. Но даже книги не могли полностью защитить меня. Смех доносился из гостиной, сквозь стены, через каждое закрытое пространство, и от него не было никуда уйти. Каждое шутливое замечание резало сердце, а они называли меня глупой, неспособной, нелепой, и я все это впитывала, как губка, хотя внутри постепенно формировался узел непоколебимой решимости. Я думала о том, как началась эта жизнь, полная насмешек. Сначала это были небольшие подколы. «Ты что, серьезно собираешься это носить?» Или, может, тебе сначала научиться готовить, прежде чем пытаться нас учить? Они смеялись, и я пыталась шутить в ответ, улыбаться, делать вид, что не обижена. Но с каждым разом смех становился более ядовитым, более дерзким. Он пронизывал каждый уголок нашего дома, каждое слово, каждый жест. Со временем я перестала бороться, перестала оправдываться и просто уходила в себя. Я вспомнила, как однажды, сидя на этом же месте, я смотрела на свой отражающийся силуэт в кухонном стекле и не узнала себя. 3 года ада сделали меня другой. Я стала наблюдать за ними молча, как хищник за добычей, изучала каждое движение, каждое выражение лица. Иногда это помогало мне предугадывать их насмешки, иногда просто крепко держать себя в руках, чтобы не вырваться с криком. Я научилась замыкаться в себе, говорить с собой тихо и уверенно, подготавливая внутреннюю силу, которую никто не видел. Сегодня что-то было иначе. Я чувствовала это в воздухе, в том, как хохот доносился до меня через стены, но казался каким-то пустым, натянутым. Было ощущение, будто время замерло, будто судьба сама собирается вмешаться. Я заметила, как рука мужа дрожит, когда он снова смеется, как родственники обмениваются взглядами, слегка напряженными. Я не сразу поняла, что это предчувствие перемен, тихое, но настойчивое, которое давало надежду. И хотя в этот момент я еще не знала, что именно произойдет, внутри меня загоралась искра долгожданного триумфа. Я вздохнула, закрывая глаза на несколько секунд, пытаясь сосредоточиться на себе. Я вспомнила все те дни, когда плакала по ночам, когда казалось, что мир рухнул и никто не придет на помощь. Вспомнила, как держала в руках телефоны, искала утешение в старых фотографиях, в письмах друзей, которых уже почти нет. Все эти маленькие моменты боли и отчаяния сложились в стальной узел решимости, узел, который теперь был готов распутаться и показать силу, о которой они даже не догадывались. Я открыла глаза и посмотрела на комнату с холодной, но решительной ясностью. Каждый звук их смеха, каждый взгляд, каждое слово, которое когда-то ранило меня, теперь не могло сломить меня. Внутри росло странное спокойствие, предчувствие того, что скоро все изменится. 3 года ада, 3 года терпения, 3 года молчаливого наблюдения — все это было подготовкой к моменту, который я ждала. Я сделала маленький глоток чая и почувствовала, как тепло распространяется по телу. Не было страха, не было боли, была только внутренняя сила, собранная из множества мелких побед над собой самой. Впервые за долгие годы я почувствовала, что смогу стоять и смотреть в глаза тем, кто смеялся надо мной, и что когда придет момент, расплата будет не случайной, она будет точной, неизбежной и справедливой. И с этим ощущением, тихо, почти неосознанно, я улыбнулась. Сквозь шум в гостиной я почувствовала, этот день станет началом конца их власти надо мной. Вечером я все еще стояла на кухне, погруженная в мысли о предстоящем дне.
Но привычный шум дома казался каким-то чужим, отдаленным, почти нереальным. Они продолжали ржать в гостиной, обсуждая мелочи, которые раньше вызывали во мне тревогу и боль, но сейчас их смех звучал как слабая тень прежнего террора. Я ощущала легкое напряжение в воздухе, будто невидимая сила готовилась вмешаться в привычный ход вещей. И тут раздался стук в дверь. Сначала я не поверила своим ушам, редко кто приходит без предупреждения, особенно в этот час. Стук был настойчивым, твердым, каким-то вызывающе решительным. Мой желудок сжался, но не от страха, а от предчувствия. Я замерла, прислушиваясь. Еще один стук, теперь громче, словно кто-то хотел, чтобы его услышали не только я, но и все, кто смеялся надо мной. Я подошла к двери и осторожно приоткрыла ее. На пороге стоял мужчина с суровым, непроницаемым лицом. Его глаза были полны решимости и спокойной уверенности, в которых не было места страху или сомнению. За его спиной стояли еще несколько человек, все они казались единым целым, командой, готовой к действию. Я почувствовала, как в груди поднимается странное, почти торжественное чувство. Наконец-то что-то или кто-то пришел в этот дом, чтобы изменить привычный порядок. За дверью раздались их голоса. Муж и его родня замерли, их смех исчез в тот же момент, когда они встретили взгляд пришедшего. Я заметила, как глаза мужа слегка расширились, а плечи напряглись, как будто он понял, привычная игра окончена. Родня переглянулась между собой, и в их взглядах промелькнул страх, страх того, что они никогда раньше не испытывали. Они, привыкшие к контролю и власти над мной, теперь сами оказались уязвимыми. Я слегка отступила в сторону, позволяя гостям войти, и ощутила, как каждый их шаг раздается глухим эхом в пустых стенах дома. Воздух словно стал плотнее, напряжение нарастало с каждой секундой. Муж и его родня выглядели растерянными, не зная, как реагировать, как повернуться или что сказать. Их привычная уверенность растворялась перед спокойной, но железной решимостью этих людей. Первое, что они сделали, это посмотрели вокруг, оценивая обстановку, как будто все это время скрытая правда о доме и его обитателях наконец-то открылась. Каждый шаг, каждое движение было наполнено смыслом, словно невидимая сила медленно отодвигала занавес привычного порядка. Я заметила, как муж сглотнул, пытаясь восстановить привычную маску самоуверенности, но она не выдержала первого взгляда, первого слова. Гость заговорил тихо, ровно, но каждое его слово звучало весомо. Сначала было невозможно расслышать, о чем идет речь, но напряжение в воздухе давало понять, это слова, которые будут иметь последствия для всех, кто смеялся над мной. Муж и родня насторожились, инстинктивно ощутив, что привычные насмешки и дерзкие шутки теперь ничего не значат. Они стояли, словно загнанные в угол, без привычной поддержки друг друга. Я наблюдала, как постепенно страх меняет их выражение. Сначала это была легкая бледность, затем дрожь губ, напряжение плеч и рук. Они пытались шутить, пытались снова включить привычный механизм насмешек, но он не сработал. В глазах пришедших было что-то, что нельзя было обмануть или обойти, справедливость. В этот момент я почувствовала удивительное спокойствие, теперь это не был мой бой один на один с ними. Я была свидетелем того, как сила, которой я молча ждала 3 года, наконец-то вошла в дом. Гость сделал шаг вперед, и его взгляд зацепился за мужа. Тот почувствовал, как колет ледяной страх, пронизывающий каждую клетку тела. Родня, видя это, отступила чуть назад, пытаясь найти защиту, но ее не было. Я впервые за 3 года видела их в таком состоянии, беззащитными и беспомощными, как дети перед суровой истиной. И внутри меня росло чувство удовлетворения, которое нельзя было описать словами. Я отступила еще немного, наблюдая за сценой, и впервые за долгое время почувствовала, что все, что происходило 3 года, имело смысл. Каждая боль, каждая слеза, каждый унизительный выпад – все это было подготовкой к моменту, когда справедливость сама постучится в дверь и поставит все на свои места. Смех, который казался вечным, внезапно стих, и тишина растянулась, заполняя пространство между обидчиками и теми, кто пришел, чтобы восстановить баланс. Я тихо улыбнулась, осознавая, что этот стук стал началом конца их власти надо мной. Все, что я пережила, все терпение, наконец-то обернулось силой, которую никто не мог остановить.
И в этой тишине я поняла. Сначала в доме стояла тишина, пронзительная и тяжелая. Она висела в воздухе, как густое облако, которое невозможно рассеять. Даже легкий скрип пола, который раньше не имел значения, теперь звучал как предупреждение. Муж и его родня стояли, будто окаменев, не в силах пошевелиться, не зная, что сказать или куда повернуться. Я наблюдала за ними с той же холодной ясностью, что и раньше, но теперь она была дополнена чувством триумфа, чувством, которого мне так долго не хватало. Гость говорил спокойно, ровно, без крика, без резких движений. Но каждое его слово было как точный удар, метко попадающий в самые больные точки их самоуверенности. Он перечислял факты, моменты, когда их жестокие шутки и издевательства выходили за рамки дозволенного, когда их смех оставлял шрамы на моей душе. Я заметила, как постепенно страх превращается в панику. Муж, пытаясь сохранить привычную маску, робко пытался перебивать, но слова застревали в горле, как камни. Родня шепталась между собой, безуспешно ища оправдания или спасения, но все двери были закрыты не физически, а морально. В этот момент я поняла, 3 года ада подготовили меня к этой минуте. Все унижения, все слезы, все бессонные ночи, все это сложилось в стальной каркас внутри меня, каркас, который теперь давал силу наблюдать и чувствовать триумф, не теряя себя. Я впервые за долгое время не была жертвой, я была свидетельницей справедливости. И эта справедливость была не жестокой, она была точной, неизбежной, как закон, который нельзя обойти. Смотря на мужа, я заметила, как дрожь пробегает по его рукам. Он пытался смеяться, но смех звучал пусто, как эхо в пустой комнате. Родня тоже изменилась, бледные лица, широко раскрытые глаза, напряженные плечи. Я видела, как страх переполняет их, вытесняя привычную дерзость и насмешку. И в этом страхе было нечто прекрасное для меня, знак того, что мир возвращает утраченное равновесие. Гость сделал паузу, чтобы убедиться, что его слова дошли. В этот момент наступила долгая, почти мучительная тишина. Муж и родня стояли как загнанные животные, их привычная власть над мной рухнула за секунды. И я почувствовала, как внутри меня растет удивительное облегчение, долгожданное чувство свободы. Свободы не только от их смеха и издевок, но и от страха, который 3 года держал меня в заточении. Я сделала шаг вперед, и все взгляды обратились ко мне. Раньше эти глаза были полны презрения, насмешки и уверенности в собственной власти. Теперь в них читалась растерянность, смятение и осознание, привычная игра закончилась. Я почувствовала силу, которую невозможно описать словами, силу, рожденную терпением и стойкостью, силу, которая теперь стояла перед ними, и никто не мог ее сломить. Слова гостя стали последним ударом. Он напомнил о каждом унижении, о каждой мелочи, которую они считали незаметной. Каждое слово отзывалось эхом в стенах, в сердцах тех, кто смеялся надо мной, заставляя их чувствовать то, что я ощущала 3 года подряд – боль, стыд, растерянность и страх. Я смотрела на них и понимала, расплата пришла не с криком, не с местью в прямом смысле, она пришла с точностью и справедливостью, и ее невозможно избежать. Постепенно страх перешел в молчание. Муж и родня опустили глаза, руки дрожали, плечи сжались. Я наблюдала, как привычная уверенность тает, как на лицах появляется понимание, больше никогда они не смогут навязать мне свое превосходство. В этом молчании я почувствовала полное освобождение, 3 года ада завершились, и мир, наконец, вернул мне справедливость. Я глубоко вдохнула, ощущая, как напряжение покидает тело. Смех, который раньше раздавался в доме ежедневно, исчез бесследно, оставив после себя тишину, полную новой энергии. Впервые за долгое время я могла дышать свободно, ходить по дому, не ощущая над собой тени унижений. Я чувствовала, что стала другой, сильнее, увереннее, свободной от страха и боли. В тот момент я поняла, расплата не всегда приходит мгновенно, она готовится долго, терпеливо, наблюдая за тем, кто ее заслужил. И когда она приходит, она не разрушает, а возвращает равновесие. Я посмотрела на мужа и его родню, и впервые я не видела в них своих мучителей, я видела людей, которые получили урок, который нельзя забыть. Я тихо улыбнулась и прошла к окну. На улице темнело, снег отражал мягкий свет фонарей,
и я почувствовала, что жизнь начинается заново. 3 года ада завершились, но вместе с ними родилась новая сила, новая уверенность и ощущение, что больше никто никогда не сможет сломить меня. Смех ушел, страх остался, но теперь он принадлежал тем, кто привык смеяться над другими. А я была свободна.